Да Я мобилизовался я с лагеря, потому что я посчитал, что лучше я умру, чем буду сидеть в тюрьме. Плюс меня еще подтолкнула на это все покрестница моя, потому что я представлял, как она будет, она уже подрастает, уже в первый класс пошла и типа... Мне стало интересно, как я буду выглядеть в ее глазах. Ходили, агитировали, приезжали, да. Много разных каких бригад приезжали, собирали. Я согласился сразу с первых дней, только, только, начали приезжать, сразу подписал контракт. Это у меня второй контракт уже. Первый контракт у меня был в 2019 году. Я служил в противотанковой артиллерии в 57-й бригаде. Второй контракт в 154-й бригаде. Мы приехали, у нас был свой батальон. Мы отдельно от всех, то есть мы пересекались, конечно, с ну, нормальными гражданскими, с мобилизированными и бусифицированными тоже встречались на БЗВП, встречались в, ну, на позициях тоже. Нас потом перемешивали между собой, но поначалу нас держали отдельно всех. Мы даже в столовую ходили в отдельное время, чтобы не пересекаться с этими, с... Обычными, типа, людьми, так скажем. Вот. А, ну, просто, наверное, пытались понять, ну, что мы дикари, не дикари. <laughs> как есть. Вот так вот. Ну, а я на Вроде бы хорошо, потому что мы перешли на сторону добра, так сказать. А вроде бы и плохо, потому что мы зэки. Короче, это очень сложно. А ну, там нет понятия, зэк ты или не зэк. Ты будешь прикрывать ему спину, он тебе. Ну, то есть, как бы, нет, не было такого, что пацаны отказывались с нами там прям сидеть или все. Ну мы, мы такие же люди, какие они, они такие же люди, как и мы, то есть и ну, мы просто ну, как-то больше пытались сплотиться. Единственное, в чем у нас было различие, что это если был какой-то рамс, то мы между собой его решали так, что другие просто не понимали. У нас э, лексикон, у нас вот эти вот понятия все, то есть мы друг друга понимаем, а они нас не понимают. Как правильно отримав, выходил с побратимчиком Грифон позывной. Мы не добежали метров 30 буквально до здания. Бах, прилет. Взрыва даже не слышал, как такого у меня кидает. краем глаза вижу, как он падает. Я чувствую, что по ногам что-то ударило. Я правую ногу пытаюсь подтянуть к себе, а у меня вторая часть волочается за мной. То есть. И так я понял, что капец ногам. Меня затащили в здание, наложили турникет, и вот как наложили, так и ампутировали. Да. Турникетный синдром. Да. Вот это промежуток с 7.30 утра до 3 часов ночи. Вот это я все в турникетах находился. Меня на операционный стол положили, сняли штаны, у меня ноги черные. Как-то так. Процесс у меня есть. Я уже учусь ходить потихоньку, да. Но как бы они у меня еще учебные. То есть я еще сам сильно с ними не совладаю. Нет. Я никогда ни о чем не жалею, если я что-то сделал. Если я это сделал, значит, так нужно было. Какие планы у вас? Прорвемся. Да все хорошо будет, что выбор есть.